Кто же сидел в этом кресле? Ну, Капитан. естественно, кто? Капитан. А вот и нет. Капитана вообще нет тут на гражданских пароходах. Командир есть, но он там не сидел. Он сидел вон там напротив, да. Боссман. Но он сидел не как боссман, который отвечает за палубу корабля, а как рулевой, главный рулевой. Он на рулях сидел. Никаких рулей мы тут и не видим. Как же он управлял лодкой? Рычагами, они называются джойстики, совершенно верно. Правый джойстик это по направлению правого руля, левого руля, а два левых это горизонтальные рули. С их помощью лодка погружалась. Боссман работал по приборам, по глубиномерам, по эхолотам, по другим. Рядом стоял вахтенный офицер, который наблюдал, чтобы боссман правильно исполнял приказания командира корабля.